Если у вас загудел вентилятор, Бля. значит в нем высохла смазка, и все, что необходимо сделать, так это добавить новую, и кулер прослужит еще не 1 год. Варварски снимаем наклейку, она больше нормально не приклеится. Убираем в сторонку резиновую заглушку. Обезжиривателем убираем остатки клея. Теперь самое сложное – снять ограничительную шайбу. Она, как правило, имеет разрез с одной стороны. Делать это лучше 2 инструментами, например, пинцетом и чем-нибудь острым. Нажимаем и поддеваем пинцетом со стороны, где есть разрез на шайбе. Вынимаем крыльчатку. Как же она тут закисла. И не забываем достать вот такое маленькое уплотнительное колечко. Главное его не потерять. Теперь необходимо все элементы тщательно очистить от старой смазки с помощью обезжиривателя и ватной палочки. Крыльчатка является отбалансированной с завода деталью, а налипшая на нее пыль способствует разбалансировке. Убираем пыль внутри влажной салфеткой и промываем под струей теплой воды. После просушки выглядит как новая. Далее необходимо подобрать смазку. Она должна быть не сильно жидкая, но и не сильно густая. Я использую... Нет, это не то, что вы подумали, это медная смазка. Но она достаточно густая, поэтому я ее развожу примерно 50 на 50 с моторным маслом. Смазываем крыльчатку у основания и сам вал. Также промазываем втулку корпуса с одной стороны внутри и с другой стороны. И собираем все в обратном порядке. Вставляем крыльчатку. Не забываем про уплотнительное колечко. Стопорное кольцо. Его проще всего вставить на место при помощи какой-нибудь трубочки подходящего диаметра. Я нашел вот такую шариковую ручку. Оп, готово. На будущее капаем еще пару капель смазки и закрываем все это дело резиновой заглушкой. Теперь необходимо протереть поверхность обезжиривателем еще раз и наклеить наклейку, которую я вырежу из алюминиевого скотча. Можно воспользоваться изолентой, но скотч мне больше нравится. И на глаз чуть-чуть лучше, чем идеально, наклеиваем. Вуаля! Наш вентилятор снова в строю. Также у кого есть опыт в данном вопросе, напишите, будет интересно почитать. Подписывайтесь, ставьте лайк и пишите комментарии.